Або земля, або гроші. Цього вимагають банки, які надали кредит сумському машинобудівному заводу. Грошей у підприємства нема, а землю, яка нині під заставою, хочуть розділити на дрібніші клаптики. Така умова фінансових установ. Депутати ж голосувати за це не стали, тобто ділити орендовану землю до прос і що на технічний, який необхідно по потребуванню банків. для того, чтобы у нас не было рисков изъятия денежных средств. Вы дали такую информацию, что завод там может что-то продать. Завод на сегодняшний день не может ничего продать, потому как имущество заводское, насколько мне известно, все в залоге у банка. Поделив на 59 участков земельную делянку, которая сегодня целостным комплексом, можно сказать, мы можем стать, еще раз повторяю, соучастниками развала предприятия. Согласно действующего законодательства, любая продажа любого объекта повлечет за собой переоформление аренды земли, права на аренду земли. Поэтому здесь это не влияет абсолютно. Это технический вопрос, связан с банками. Поэтому, пожалуйста, еще раз прошу не усугублять. Мы знаете, что сделаем, если примем это решение? Мы ставим участниками процедуры банкротства. И Сумская Мискарада, 100%. когда будет создан Совет кредиторов, сможет что-то сказать. А если мы не примем это решение, то олигархи российские скажут спасибо, Сумская Мискарада, мы вам ничего не должны. И будет судиться налоговая. А налоговая сумская мискарада я думаю, не будет отстаивать наши интересы. Обязательно и, на, и в газету. Будь ласка, це означає, що зараз банки нам поставлять питання, що ми, оскільки ми вже вкотре не виконали їх умов, то можуть бути наслідки, наслідки. Наслідки можуть бути непередбачувані. І для нас це на даний момент добрим нічим не закінчиться. Осталось сталося технічний вопрос: затвердити технічні умови, заключити міської ради з нами договор оренди на ці земельні ділянки, і таким чином ми ми продовжуємо платити оренду плату за землю в міську раду до бюджету і виконуємо умови банку.